Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас в мастерской каминов Овдин. Сегодня сделаем обзор на новинку в нашем салоне. Это каминная топка от компании Кратки Про. Смотрите. Для повышения температуры горения футировка выполнена из материала Термотек. В связи с повышенным спросом на футировки в темном цвете нами была произведена замена. Преимущество данной футировки в том, что на темном цвете незаметна копоть. При темном фоне пламя красиво контрастирует с футировкой. Этот цвет комфортен для спокойного отдыха и, что немаловажно, подойдет под ваш интерьер. Дорогие друзья, вот мы и закончили небольшой обзор нашей новой каминной топки от компании Кратки Про. Куда обращаться и где вам помогут с выбором, вы знаете. А я напомню, это мастерская каминов Овдин, город Домодедово, село Никитское, дом 95Б. Приезжайте, посадим вас в кресло, нальем кофе, зажгем камин. Ждем вас.